пришлось отвечать. Он меня пригласил создать центр мониторинга и прогнозирования в службе спасения. Там миллионы кубов воды. Если перешеек между ними, не дай бог, там как-то растает, и тогда я ему задавал вопрос, говорю, почему паводок считается чрезвычайным событием. Представляете, их радость какая была, когда из метели, из темноты вышли спасатели. С Якутии, да, говорим, с Якутии. У вас завтра будет землетрясение. Вот мы полностью проморгали, профукали масштабные лесные пожары. Одной ЧС мы израсходовали средств больше, чем республика тратит на науку в течение года. Исследования научные, да, предупреждение чрезвычайных ситуаций, она окупится для экономики. Экспедиция на остров Бенет, она подтвердила мои мысли, да, о том, что в республике обязательно нужна научная программа по предупреждению негативного влияния изменения климата. Находкин Николай Александрович родился 1 июня 1958 года в селе Марха Ленинского района Якутской СССР. Кандидат биологических наук, заслуженный работник народного хозяйства Республики Саха-Якутия, почетный полярник России, эколог. 13 лет с 80 по 93 год он работал в Институте биологии Сибирского отделения Российской академии наук. Первым из Саха защитил кандидатскую работу по специальности экология. В 1988 году создал общественный экологический центр, который впервые вскрыл правду о проводимых в Якутии мирных атомных взрывах, автора полевого справочника «Птицы Якутии». Николай Александрович – автор таких книг, как «Современные технологии для жителей Севера», «Спасатели Якутии», «Записки начальника службы спасения Якутии», многих статей. Со дня основания в 2001 году и по настоящее время член редколлегии журнала «Наука и техника в Якутии». Сегодня он генеральный директор ООО «Безопасная Арктика» и представитель Всероссийского научно-исследовательского института гражданской обороны и чрезвычайных ситуаций МЧС Российской Федерации в Якутии. Это очень нужно, потому что изменения касаются не только мерзлоты, а они как домино за собой ведут очень целый ряд таких событий, на которые нужно готовиться и предупреждать их. Довольно давно, да, в 2007 году я разговаривал с начальником управления МЧС, генерал Сухоборов. И тогда я ему задавал вопрос, говорю, почему паводок считается чрезвычайным событием. Потому что если знаешь, сколько снега, сколько льда, толщина льда, это же можно вычислить. И в любой момент, я скажу, и через 10 лет, 15 мая будет подтапливать Даркалах, допустим. Также, и мы с ним как-то так поспорили. Говорю, это же плановое, можно заготовить это. Силы, средства на каких-то участках, которые опасны. И, как говорится, пришлось отвечать, он меня пригласил создать центр мониторинга и прогнозирования в службе спасения. И мы действительно начали анализировать такие моменты, да, и начинали просто с элементарного. Прогноз погоды говорит, что наступит метель в Кобяйском районе. Значит, дорогу Сангар-Якутск переметет в районе Арылаха. Там 60 километров открытого пространства всегда переметает. Поэтому, когда мы знали такой прогноз, мы спасателей отправляли в Ситто, поселок, который рядом находится, на вездеходной технике. И во время метели они выезжали и патрулировали. И так спасли много людей, потому что не все слышат прогнозы. Был такой случай, когда нерюнгринские водители ехали в Сангар, что-то везли, и они прогноз не слышали.
И когда застряли, они там 1,5 сутки сидели, и ну, кончилось топливо. Они решили идти пешком. Пошли пешком, но 60 километров в метель пройти там ну, нереально. И когда они вышли, подъехали эти спасатели, увидели машину, двери открыты, и прямо на их глазах вот заметало следы людей. И они по этим следам ну, поехали. И один лежал, другой еще шел, но они были на грани. И представляете, их радость какая была, когда из метели, из темноты вышли ну, спасатели. Поэтому, да, ну, очень важно как-то заранее предупредить. Современными средствами это, в принципе, можно делать. Вот в 2010 году, да, когда мы Центр мониторинга и прогнозирования открыли в службе, мне ребята сказали, что воды мало в Лени. И воды мало, значит, больше вероятность заторов. А у нас по определению на Лени воды мало не может быть, да? Уровень будет большой, но из-за ширины это там огромный объем воды. Поэтому я дал команду перевести спасателей на ну, Нижний Бестях. Туда подтянули там спасатели из Нерюнгри. Они с лодками были, ну, по льду еще. Это мы сделали. Надо мной смеялись еще, сказали, зачем это? Все под контролем, воды мало. Но ночью возле Хатасов, там, где газопровод строили, там случился затор, и утонуло много поселков внезапно, и дождь шел. Из-за дождя вертолеты не могли идти. Я когда правительство докладывал, наши спасатели работают там на моторках, Хаточу, там вот эти правобережные поселки. Мне даже не поверили сразу, сказали, вертолет не летает. Как-то я говорю, заранее отправил. Но получилось так, что там ну, порядка 10 тысяч, по-моему, там голов крупного рогата, скота, лошадей погибло. То есть все, что было на островах там, ну, воды было столько, что затапливало Покровскую трассу. А до трассы же там Актемцы есть, там и все эта долина была в воде. Работало там 7 или 8 вертолетов, и мы там, ну, как на перегонки, людей брали с островов. Я пролетал, там коса остается, и там издалека, когда стоят лошади, да, например, ну, в анфас, да, и, ну, кажется, как человек. Подлетаешь, а там это оказывается лошади. Пока круг сделал, уже нету острова, лошади пытаются плыть, и в холодной воде уже вверх ногами. Но тогда ни один человек не погиб. Хотя столько поселков было, да, поэтому, ну, это говорит о том, как важно вот, ну, предупредить, чуть-чуть подготовиться, совсем запретить не сможешь, но как-то уменьшить эту беду можно. И, в принципе, вот ледоходом тоже, ну, научились управлять более-менее. Не всегда его торопить надо. Взрывами, если в верховьях заторопишь, а внизу лед, он зимний, то тогда будут заторы. И лучше заторы делать в тех местах, где малонаселенные. И пожертвовать там каким-нибудь там фермой там или что там есть. Но пропустить большие города, большие населенные пункты. И ну, река живой организм, поэтому надо очень дозированно этим ну, заниматься, да. Тут такой вот случай мне вспоминается. Мы участвовали в Москве на ВДНХ на выставке «Комплексная безопасность». И день заканчивался, и прибежал какой-то дяденька. У него волосы были дыбом. И говорят, ребята, вы с Якутии? Да, говорим, с Якутии. У вас завтра будет землетрясение. Я говорю, ну с какого боку?
Он говорит, вот мои расчеты. Вытаскивает расчеты там. Говорит, там где-то под Камчаткой там тряхануло, там артишоки, там, значит, завтра у вас должно быть. Где ваше начальство? Ну, мы особо не поверили как-то. Начальства не было, но мы переправили его в Центр управления кризисных ситуаций. И самое удивительное, на следующий день мне звонит племянница моя. Дядя Коля говорит, что случилось? Она в бизнес-центре работала. Тряханула в бизнес-центре, все выбежали на улицу. А этот товарищ, сидя в Москве, вот это рассчитал, что землетрясение будет слышно вот в Якутске. Поэтому, а сейчас, да, у нас часто, ну, бывает так, что случается ЧС. Вот мы полностью проморгали, профукали вот масштабные лесные пожары прошлого года. Они же не 1 год, и даже не 10 лет там готовились. У нас специалисты есть. В разных лабораториях, в разных институтах сидят. А вот объединить под одну тему разных, потому что влияние вот изменения климата на комплексно. Там и межлодчики, там и биологи, и разные специалисты должны быть задействованы в одной теме. Поэтому нашей науке нужна тема предупреждения чрезвычайных ситуаций, да, из-за изменения климата. Это комплексная. Вот пример такой расскажу. Еще года 4 назад обратился глава Наслега вот, в Саккырыре, Ебено-Батентарский район. То, что с превышением там 200-400 больше метров над поселком находятся большие озера, каскад озер. А мы все знаем, пример всегда приводим, вот, ну, Батагайский разлом. Каждый год там на десятки метров увеличится, и он стал там больше километра длиной, шириной там. Но вот эти Саккырырские озера, они находятся всего 200 километров от этого разлома. То есть в одной природной климатической зоне. Если у них берега такие же, то на озерах, то надо это исследовать. Потому что там превышение озер, там есть по 12 метров, но там миллионы кубов воды. Если перешеек между ними, не дай бог, там как-то растает, ну, я не знаю, там скальные берега или там мерзлота, но факт то, что вот это все нависает над поселком. Ну, 4 года прошло, специалисты есть, а собрать всех в один вертолет посадить, сделать такую экспедицию там, и сказать, это опасно, не опасно, мы не можем. И всегда, вот когда спрашивают научные темы, откуда может быть там источник, ну, научных исследований. Вот как вариант я подсказал бы и сказал бы такой пример вот из своей практики в 2016 году. Тогда по зимой 2016 года по WhatsApp, там, соцсетям картинки гуляли там с Колымы, что снега много. От лошадей только уши торчат. Люди там к уличному туалету, там траншеи роют. Там. Ясно было, что весной затопит их, потому что места равнинные. И мы обращались в правительство с предложением, чтобы выделили средства увезти туда кирпичи. Почему кирпичи? Потому что в сельском доме, да, печка основа, да, если вода возьмет, то разрушается печка сама. В первую очередь, до зимы надо это сделать. Но нам сказали это не умничать. ЧС нету денег. Ни в районах нету, ни в службе спасения. И досиделись, вот пока первую деревню не затопило. И когда затопило, меня направили вот в авиакомпанию «Алроса» арендовать Ми-26. Он тогда стоил 800 там, с лишним тысяч в час.
И мы на этих вертолетах возили кирпичи из Якутска в Среднеколымск. 160 миллионов ушло только на транспортировку цемента, всякой вот этой строительной материал. Можно было по зимнику отвезти туда. Это с одной стороны. И потом внутри района еще около 80 миллионов потратили на переброску Ми-8 вертолетами. Это на одной ЧС мы израсходовали средств больше, чем республика тратит на науку в течение года. Поэтому вот исследования научные, да, предупреждение чрезвычайных ситуаций, она окупится для экономики, если это грамотно их выполнять. Потому что не хочется думать, что кому-то выгодный ЧС, потому что там нету тендеров там, или чего-то. А хотелось бы более грамотного и более эффективного использования бюджетных средств. Может быть, вот тот же Сакырырский озера, может быть, лишняя, скажем, тревога, но лучше здесь поэтому вот такие исследования, они, конечно, очень нужны. У нас северный завоз тот же, мы выполняем по тем же лекалам, которые в советское время делали. Те же машины бегают, ЗИЛы, там, Уралы и так далее. Но в прошлом году у нас до 15 декабря паром работал здесь, под Якутском. И с каждым разом весна раньше, осень позже приходит. Скоро вот грузовикам разрешат по зимнику в феврале ездить, и в конце февраля его уже закроют. То есть совсем по-другому надо менять стратегию Северного завода. И вообще концептуально нужна другая техника. Не УАЗики, а типа что-то болотоходов и так далее, чтобы у нас не затыкать дыры Северного завода там, бомбардировкой, картошкой, там еще что-то, там, овощами какими-то. Это временное затыкание дыр, а если мы хотим устойчивого развития, нужна совершенно новая техника и совершенно другое решение этих вопросов. Поэтому предупреждение чрезвычайных ситуаций становится жизненной необходимостью. Прошлых условий уже не будет. И то, что сейчас, например, проводятся работы по проектированию дорог и так далее, они не учитывают, как мне кажется, отложенный экологический эффект. Потому что сейчас, пока такие научные дороги и работу сделают по дорогам, на 5 лет, да, допустим, а через 5 лет совсем другая будет обстановка. Там, где леса сгорели, там явно будет обводнение. И вместо этих дорог будет уже болото. И кому нужны результаты таких научных исследований, если они чуть-чуть вперед не выходят? И самое, что важное, наверное, мы как-то распределены сейчас по институтам. Каждый свою тему там делает. А влияние этих изменений климата, оно комплексное. Даже то, что оттаивает мерзлота, и там появляются кости мамонта и фауна там уникальные там, и так далее. Это, с одной стороны хорошо, но вторая сторона медали. С ними же разные вирусы. У нас нет лаборатории даже. Не то, что там институт или что-то изучать. Это, я считаю, тоже надо исправлять. Потому что даже у детенышей, знаменитых этих львят, пещерного льва, нашли сибирскую язву.
А сейчас все народ хлынет там собирать эти косточки мамонтовой. То есть и еще совершенно нам неизвестны координаты вот скотомогильников. Есть примерные, но до революции, когда что делали, это и ландшафт изменился, и точных дат, и мест нету. И кроме того, сколько диких животных было. То есть такая опасность тоже может как вспыхнуть. Но не всегда вот эти изменения климата, только к беде могут привести. Вот то, что мы с острова Бенет шли, мы, впервые как бы там открылось водное пространство, да, и мы видели очень много косяки рыб друг за другом. А рыбный промысел, он целые страны кормит, в принципе. И с этой точки зрения тоже надо исследовать и положительный момент изменения климата. Вдруг там возможен промысловый добыча рыбы. Поэтому необходимо идти.